суриков зима. Белый снег пушистый в воздухе кружится, и на землю тихо падает, ложится. А под утро снегом поле забелело, точно пеленою все его одело. Темный лес, что шапкой винокрылся чудный, и заснул под нею крепко непробудно. Божьи дни коротки, солнце светит мало. Вот пришли морозцы, и зима настала. Труженик-крестьянин вытащил санишки, снеговые горы строят ребятишки. Уж давно крестьянин ждал зимы и стужи, и избу соломой он укрыл снаружи, чтобы ветер не проник сквозь щели, не надули б снега вьюги и метели. Он теперь покоен, все вокруг укрыто, и ему не страшен злой мороз сердитый.